Всю эту неделю и мы вместе с Олей проходим школу туриста. Как правильно упаковать рюкзак, сориентироваться на местности, преодолеть водную преграду, установить палатку. Сегодня пробуем добывать огонь. Оля, доброе утро. Доброе утро. Говорят, если долго тереть друг от друга две деревянных палочки, то они сильно нагреваются и в конце концов загораются. А если ударить друг от друга два куска кремня, то можно высечь искры и поджечь сухую траву или листья. Я уже минут 30 занимаюсь и тем, и другим. Мне кажется, это чья-то злая шутка. Привет. Ну что, не получается? Не получается. А спички не пробовала? Спичками каждый может, а вот так вот по-настоящему, чтобы добиться огня, не получается. Уже 5000 лет люди научились пользоваться огнем и трутом. Попробуй спички. Так, ну, наверное, нужно вначале что-то собрать. Я вижу здесь вот такая целая выставка. И, Да. по-моему, разные сорта деревьев, мне так кажется. Ну, обычно ищется сухая ель или сосна. Березовые дрова разжигаются медленнее, зато дают больше тепла. Можно найти сухой дуб старый. Он тоже разгорается медленнее, чем еловые дрова, но зато дает очень много тепла и огня. А вот чтобы эти дрова получить, нужно веточку срубить или прямо аж дерево все? Чтобы приготовить пищу, достаточно набрать много лапника сухого елки. Если мы хотим разжечь костер на ночь и погреться, лучше, конечно, найти сухое дерево. Тогда мы обеспечены огнем и теплом на всю ночь. Так, какие будем жечь дрова сегодня? Ну, сегодня мы начнем, наверное, чтобы приготовить обед с еловых. Вот. А вечером можно использовать и дубовые, и березовые. Мы готовим еду, поэтому нам нужно побыстрее. Тогда берем спички. А, то есть все-таки не вначале выкладывается поленница, а поджигается вначале Сначала веточки? поджигаются веточки. Ага, ну давай. В детстве я вроде умела ими пользоваться. Поджигаем бересту, да, снизу. Бересту. Да, вот здесь вот, чтобы веточки зашлись. Может, листиков добавить еще? Можно, Что-нибудь? можно травки сухой, листиков. Сколько нужно ждать, прежде чем выкладывать вот Ну, чтобы поленницу? загорелись вот веточки вот такой вот толщины, тогда точно мы подожгем наши дрова. А вот теперь берем распиленное, расколотое полежка и вот распилом аккуратненько кладем сбоку. Кладем таким образом, чтобы дать костру дышать, чтобы был приток воздуха. И, соответственно, выкладываем либо шалашиком, вот, либо колодцем. Вот А у нас что лучше, как бы вот? лучше в наших условиях лучше колодцем, потому что у нас достаточно низкий костер, сильно его разжигать не надо, нам достаточно вполне. Так, дым идет прямо на меня. Да. Нам достаточно небольшого костра для того, чтобы приготовить пищу и для того, чтобы согреться вечером у огня. Зато комаров не будет. Да. Ну, если хоть очень какой-то хочется, можно нарвать мокрой травы сырой, положить в костер, тогда комаров точно не будет. Ну, вот видишь, у нас здорово получается. Да, горит. Андрей, слушай, а если дрова мокрые, каким-то образом можно вот добиться такого огня, как у нас? Ну, если мы ничего не взяли, типа сухого спирта, да, можно использовать свечку. Свечку. Да. Воск очень хорошо загорается и при этом очень хорошо сушит дрова. У нас неплохо получается. Да, горит. Нужно его поддерживать. Когда Каким нижнее образом? полено Ага. начнет погорать, тебе нужно сверху, сбоку положить еще одна полежка, да, колодцем. Да, получится такой маленький Вот. колодец у нас. Ну, в крайнем случае можно подуть. Или свечку применить, если Да, он вот начнет. оставь мне ее, пожалуйста. Да. Ну хорошо, ты тогда смотри за ним, Хорошо. а я пойду поищу что-нибудь поесть. Ладненько, спасибо. Пока ребята пошли добывать что-нибудь съедобное, мне предоставлена почетная обязанность следить, чтобы огонь не погас. Все как в древние времена, когда не было еще современной цивилизации. Мужчины охотятся, а женщина поддерживает домашний очаг. Все просто и понятно. До встречи утром на канале НТВ.